Вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях командир Державного гірничого рятувального загону Державної служби з надзвичайних ситуацій України Ігор Анатолійович Євстратенко. А поговоримо ми сьогодні про роботу цього підрозділу. І отже, перше запитання до вас, Ігорю Анатолійовичу, у вас нещодавно відбулася реорганізація. В чому вона полягала? Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам. Добрий день. Ну, на базі Криворовського горноспасательного отряду, який. Который... был создан еще в 1912 году. В прошлом году было принято решение службы создать государственный горноспасательный отряд. Значит, в его структуру вошли четыре еще аварийно-спасательных отряда, которые путем реформирования были объединены в один. С единственной задачей обслуживания горных предприятий, которым есть необходимость, кроме угольной промышленности. То есть на сегодня отряд обслуживает все горнодобывающие предприятия, занимающиеся подземным открытым способом, но ну, имеют большие стратегические. Это все Криворожье, которое было на сегодня, это Запорожский железорудный комбинат, Полтавский ГОК, Восто Восточный ГОК, это урановые шахты. Значит, в отряде, получается, сконцентрированы ну, цели, цели, задача была поставлена. Мы являемся хозрасчетным предприятием и, в принципе, Наша основная задача – это обслуживание этих предприятий. В чем заключается обслуживание? <свят> это совместное с техническим руководством или с предприятиями подготовка к возможной ликвидации аварии. Поэтому этому уделяется большое внимание и в основном направлено все усилия наши на это. На сегодня отряд составля... <свят> является численностью порядка 674 человека, штатная численность. У нас 12 заводов оперативных, Кроме этого, есть ремонтно-механические мастерские. Мы готовим свой персонал, готовим персонал предприятий. В учебном подразделении имеем лицензии Министерства образования. Тесно работаем с Криворожским техническим университетом, с кафедрой охраны труда. <coughs> готовим там специалистов, они обучают у наших. Мы работаем со студентами, так как это будущая смена и поколение. Поэтому... Такое было решение принято для того, чтобы можно было сконцентрировать достаточное количество отделений на одном объекте. Когда были разрозненные подразделения, было тяжело. При крупных больших авариях иногда приходится, при большом количестве пострадавших, иногда приходится на каждого пострадавшего иметь горноспасательное отделение. Это при маленьких подразделениях сделать тяжело. На сегодня мы можем одновременно до 20 отделений сосредоточить на каком-то аварийном объекте, если есть необходимость. То есть это решение было доцельным и целиком правильным? Ну, на сегодня я считаю, что реорганизация ну, практически подошла к концу, потому что закрывались старые юрлица, были определенные долги. Но было решение присоединить к Криворожскому отряду, организовать на базе Державный, так как это наиболее развитый регион, наиболее большое количество объектов, наиболее был большой и мощный отряд поэтому к нему присоединили более слабые. Это дало возможность сделать единую диспозицию, подтянуть как бы уровень зарплаты, оборудования, оснащения, перераспределить какие-то избытки в других подразделениях, то есть, ну, сконцентрировать и дать возможность э, предприятиям, которые, с которыми сотрудничаемся на договорной основе, и быть более уверенными в том, что мы сможем отреагировать на любую ситуацию и собрать достаточное количество личного состава иметь достаточное оборудование оснащение, чтобы выполнить задачу. Потому что а, задача специфические и особенно в горной выработке, ну, никто, кроме наших бойцов, не пойдет. Ну, естественно, можно привлечь кого-то, с угля там есть, но это как бы проблематично. Первоначально, я считаю, на протяжении уже не одного года мы доказали тем, что все возможные возникающие аварии на горных предприятиях мы сможем закрыть. Мы ведем, ну, пытаемся идти со временем и развивать и программное обеспечение совместно с предприятиями, и электронные версии плана ликвидации аварий. На сегодня очень активно занимаемся работами по внедрению, монтажу. Получили, соответственно, все лицензии, разрешения засновника, системы пожаротушения, огнетушителей. Потому что мы долгие годы наблюдали за этим процессом, как бы требовали, но не всегда находили правильность, на наш взгляд, решения, потому что все это должно работать для того, чтобы наши люди более безопасно и качественно сделали. Поэтому мы не ставим задачу там, получить какие-то доходы в этом, мы только ставим задачу, чтобы оно все работало, было исправно, согласно регламента. Тогда человек личный состав идущий на ликвидацию уже непосредственно на аварии, он уверен в том, что это все работает и принесет какую-то пользу оснащение оборудования. Ты еще э, Криврийский подраздел стал базовым для державного загона. Э, и то, в нашем месте проходили масштабные навчания неодноразово. Э, Свечите про высокую квалификацию бойцов. Ну, у нас почти, ну, наверное, более 50% рядового, ну, у нас не рядовые респираточки а личного состава, имеют высшее образование, некоторые не по одному. Ну, текучести кадров практически нету. Подготовить спасателя дело не быстрое, поэтому ну, кадры ценим и потихоньку попытаемся подбирать, годами они собираются. Ну, как бы хвалить не могу себя, но подразделение, наверное, одно из лучших в державной службе, ну, узкопрофильное, соответствующее профиля, Фактически таких подразделений очень мало. Сейчас на базе отряда, буквально там в мае-июне в, мае, в июне служба планирует провести еще один большой семинар по обмену опытом и по внедрению. Ну таких подразделений, как а, наше в державной службе нету. Есть аналогичные в Министерстве топлива и энергетики, которые занимаются обслуживанием угольной промышленности. Да, они там, может быть, и больше, ну по, по необходимости. Но на сейчас я считаю, что наиболее оптимальная численность, наиболее оптимальные возможности. Мы живем и работаем для предприятия в тесном сотрудничестве. И стремимся идти в ногу с ними в связи с тем, что они там переходят наши крупные горнодобывающие предприятия на более высокий уровень, ставят себе выше планки. Поэтому мы пытаемся от них не отставать и подбираться как бы к их технологиям, пытаться держать какие-то. Ну, все можливе здіймати для того, щоб вони були забезпечені і прикриті. Про кадри ви вже сказали і підійшли до думки про матеріальне забезпечення. е ця думка у вас щейно прозвучала, що треба йти в ногу з сучасністю і забезпечувати вимоги сучасного виробництва. Ми на сьогоднішній день, ну, е як одна заробітна плата це не може бути складова діяльності. Сегодня мы ну, пытаемся идти в ногу со временем, быть как бы более-менее конкурентноспособны, потому что ни, ни один из бюджетов нас финансирует. Хочется сказать, что есть определенные понимания руководителей предприятий, не так, как бы хотелось, возможно, но выделяется средства. Мы постоянно обновляем оборудование, снаряжение, покупаем транспорт, содержим его со всеми нормами, которые есть необходимые, кислородно-дыхательную аппаратуру и средства малой механизации имеем современное там, оборудование, кое-что нам там и Мединвест подарил, и у нас комплекты. Ну, я вам скажу, что у нас наиболее сегодня современная новая техника. Может быть, благодаря тому, что все-таки финансирование не бюджетное, а собственники, руководители предприятий, понимая нужность и необходимость, ну, не в полном объеме, как бы хотелось, но все-таки идут на выделение средств, и мы ну, тесно с ними сотрудничаем. Сотрудничаем и с э, институтами, которые разрабатывают там и новые технологии. Нам там, э, не БТГ совместно с предприятиями и аварийно-спасательный подъемник и новое оснащение. Сейчас есть несколько разработок, которые совместно предприятия в складчину выполняют и нам потом передают для выполнения аварийно-спасательных работ. Чем можно стверживать еще основная работа у вас полягает не ликвидовать ту или иную аварию, а ее не допустить? Ну главный принцип как бы и Министерства запобегты. То есть основная наша задача работы с обслуживанием предприятий, что такое обслуживание? Это совместная подготовка предприятия к возможной ликвидации аварии. это проработка заранее планов возможных аварий, которые могут возникнуть на предприятии. Это каждодневное сотрудничество с персоналом, который занимается на предприятии этим. Но я могу привести пример. Если в 2013 году, мы порядка четырех тысяч раз выезжали на предприятия для обеспечения безопасности технологических процессов. Это и массовые взрывы, это и реверсы, это всевозможные работы, которые обеспечивают работу нормального предприятия, безопасную работу. То на ликвидацию аварии мы выезжали 24 раза. Ну, Казалось бы, показатель 24 небольшой, но, но первая главная задача не допустить аварию. А если уже допустили, тогда быстро и качественно ликвидировать. Проще заниматься ну, запобеганием, чем потом иметь большие последствия. Поэтому вся наша деятельность всего личного состава в первую очередь, конечно, направлена на недопущение аварий, подготовки своего личного состава, подготовки персонала. Мы активно сейчас работаем ну, во всех направлениях, которые только необходимы предприятиям. Мы пытаемся с ними вести переговоры, или, если у них есть какая-то необходимость, или какие-то закрыть проблемные вопросы. Мы везде пытаемся пойти навстречу. Потому что мы, в принципе, для них, как век назад, были созданы, и будем с ними существовать и развиваться. Мы, конечно, не отказываемся, сотрудничаемся и с местными органами власти, и с другими структурами. Если возникают аварии или какие-то чрезвычайные ситуации, в которых необходимы наши навыки, специализация, оборудование, оснащение, которое у нас ну, довольно качественное. Довольно подготовленный персонал, потому что зарплата ну, не совсем низкая. Поэтому мы всегда готовы пойти навстречу и городу, и если ну, не только в Кривом Рогу, и мы сотрудничаем во всех местах, где расположены подразделения, если это связано с жизнью людей, и наша необходимая помощь, мы, конечно, ее ну, окажем и будем искать любые пути решения этой проблемы. Какие у вас организационные засады, структура загона? Ну, У нас структура состоит из оперативных взводов, которых у нас на сегодня 12. Есть штабы отряда, которые этим процессом управляет. Отдел взвод воздушно-депрессионных съемок, профилактические, ремонтно-механическая мастерская, учебные подразделения. Они территориально расположены в Николаеве, два подразделения, в Полтавской области, в Запорожской области, в Кировоградской области. Ну, как, приближены к объектам. Согласно нормативным документам, они должны располагаться в непосредственной близости от обслуживаемых объектов. Поэтому такая как бы, структура создана. Ну, большинство, половина подразделения, фактически, наверное, чуть даже больше, находится в Кривбасе. Это в основном Криворов, потому что ну, наиболее сконцентрированные обслуживаемые предприятия в данном э, регионе. Ну, были подразделения в Крыму, теперь, к сожалению, нет. Ну, я считаю, что э, на сегодня создана оптимальная модель, э, которая работает без привлечения средств бюджета работает на, на законодательных нормативных актах, которые существуют, и которые э, собственник вкладывает в свою безопасность средства, тем самым содержит нас. Чем, каче, чем больше и качественнее он будет вкладывать, тем больше и реальнее мы сможем отреагировать на те, та ситуация, которая может возникнуть у них на объекте. У нас на всех объектах есть планы ликвидации аварии в течение минуты днем и двух минут ночью. Подразделение по вызову диспетчера выезжает на аварийные объекты. А потом сосредотачивается то количество отделений, и необходимых для ликвидации конкретной аварии. Игорь Анатольевич, граничные условия с каждым годом не улучшаются, а улучшаются. Шахты идут глубже, карьеры тоже глубже. Какие перспективы вашей службы в связи с этим? Но шахты идут глубже, и карьеры, ну, появляются новые технологии, появляются какие-то новые технологии в ликвидации аварии. Мы фактически обучаем свой персонал работе на тех механизмах, которые используются, и которые в шахте или там на карьере, которые могут быть задействованы во время ликвидации аварии. Мы используем не только то оборудование, которое привезем с собой, Личный состав должен владеть и тем оснащением, которое есть. Но перспективы отряда, пока будет работать горнодобывающая промышленность, они будут. На сегодня так, мы точно так, как горное предприятие. Мы существуем, пока оно есть. Отработают запасы, будет уничтожен взвод, там, ликвидирован это ну, нормальная практика во всем мире мы не привязаны к территории мы привязаны к объекту если есть необходимость значит мы созданы и объект нас ну, содержит финансирует и мы с ним сотрудничаем потому что э, тяжело доказывать твою необходимость если э, объект не видит в тебе необходимости но по моему все горные предприятия крупные по крайней мере уже давно Никто даже не рассуждает, нужно или не нужно. Все понимают, что нужно. Ну, вопрос только в количестве выделенных средств. На сегодня это ну, проблема всегда. Ну, работаем, идут, понимают. Потому что в тяжелое время всегда мы вместе ну, решаем вместе задачу. Поэтому перспектива, пока будет работать предприятие, пока будет востребовано сырье, перспективы отряда, я считаю. Довольно неплохие. ми движемся вместе с з горно набуваючими предприятиями. Ну ж, я хочу подякувати вам за цікаву розмову і хочеться побажати рятувальникам вашого загону завжди мирних вахт. И дякую за цікаву розмову. До побачення. Спасибо. До свидания.